Жовті переважно, інколи інші кольори з'являються потовщується як так званий, як під нігтєвий гіперкератоз, так і сама нігтєва пластинка може потовшуватися може бути такі ламки і е, нерівний вільний край нігтєвої пластинки. І також поступово в одна за одним всі нігтєві пластинки можуть вражатися, якщо не проводити ніякого лікування. Який вид діагностики власне визначає ось цей певний грибок, який провокує? Треба О, ж визначити що то за грибок? По перше, так? взагалі найпростіше це взагалі хоч визначити чи це є грибок чи ні? Для цього береться матеріал, це переважно. Якщо лабораторный метод, то это самый простой, это зишкиры, лусочки. Соскоп. Переважно, да, по-русски соскоп. То есть не рекомендуется не мыться, не мочить этот участок тела в идеале три дня, ну хотя бы два дня или в сутки уже в крайнем случае, чтобы были эти чешуйки. И э, скальпелем или другим каким-то предметом подобным соскабливают эти чешуйки на предметное стекло, потом обрабатывают, как правило, щелочью 10% калий ваш или натрий ваш, и затем э, смотрят в э, микроскоп. В, да. в основном большинство возбудителей различить э, таким образом друг от друга нельзя, но можно сказать, что есть ли там грибок или нет. Да или нет, это может произойти, в принципе, в кабинете дерматовенеролога? Если Правильно? необходимое оборудование там есть. Если нет, то это лаборатория, часто uh -huh. она находится в диспансере. Uh -huh. то сколько тревожит вполне... это исследование? Дуба, uh, две? Uh, это достаточно быстрое исследование. Если нет очереди, есть все необходимые компоненты в данный uh -huh. момент, то за несколько минут это реально сделать. Чем ликуем мы Медикаментами? Безусловно. Ну, если возможно, я еще пару слов о более такой глубокой диагностике Когда скажу. Да. Во-первых, вот этот метод, который я назвал, он хоть и хорош, но в лучшем случае повод статистики дает лишь тридцать процентов результатов, если там грибы есть. Ой, нам такого не треба. Мы сто. Mitzotkim. То есть иногда приходится его повторять и не один раз, для того, чтобы убедиться, что там, допустим, грибов нет. Часто э, клиника свидетельствует о том, что грибковое поражение имеется, а такой лабораторный тест дает отрицательный результат. То есть это не всегда четко означает, mm -hmm. что гриба нет. Если находят, это, безусловно, говорит о том, что грибок а там есть. А какой более чувствительный метод? И другой метод, который также э, хорош, и он позволяет... Э, уже определить возбудитель, это посев. Но он более длительный и, разумеется, Это классический более... бак посев, 10 дней календарных, мы ждем... Практически да. Ну, количество дней это может варьировать в зависимости от возбудителя. И, кроме того, опять же, это более дорогостоящий, трудоемкий метод. И, безусловно, вот эти вот дни тоже необходимо ждать. То есть целое такая сложная методика. Но есть ряд других тестов, которые иногда позволяют быстро посмотреть тоже на наличие того или иного грибка. Ну, например, историческая такая проба бальзера с йодом при отрубевидном лишении, такой поверхностный микоз, часто он проявляется... Ну, или, по крайней мере, люди сами замечают, или их кто-то из близких говорит, что у них что-то не в порядке с кожей, когда после загара на солнце обычно возникают, и вернее сказать, проявляются такие небольшие белые пятнышки, как правило, в районе шеи, плечевого пояса, верхних конечностей спины, груди, иногда ниже. Но в основном все-таки вот в верхней части тела. И это тоже грибковое заболевание. И вот именно для этого трубевидного, или он же разноцветный лишай, Существует вот такая простая проба, то есть йодом ну, смазывают, и если э, впитывается интенсивно йод, это место э, получается более интенсивно окрашено, говорю, чем это однозначно делает доктор, чтобы наши сейчас телезрители не побежали, не делали это, это доктор... Самос... Самос... самостоятельно. Мы сможет... можем сказать, что на э, сказать напевно, что это гробок, что не, невозможно. даже лекарь сказать не сможет. Это Тому только при самолекувание... одном виде, видите, грибкового заболевания, а их на самом деле много. То есть вот для этого Тем подходит, паче. для других абсолютно бесполезно. Поэтому, если там ваши соседи эта э, э, мази, помогла, то она допоможе вам, правильно? Нужно пойти к доктору, разбираться что там. Да, с, с грибками тут вообще сложно в смысле лечения. Ну еще пару слов о диагностике. И, кроме того, существует лампа вуда, которая некоторые виды грибковых поражений тоже помогает диагностировать. То есть в это ультрафиолетовое излучение, которое в темном поле зрения, в темном помещении проводится, и позволяет за счет Изменение свечения вот этих пораженных определенными видами грибка участков тоже предположить, что это все-таки такой грибок, грибковое Я поражение. Я У нас есть очень много телефонных звоночков. Давайте послушаем. Алло. Алло. Добрый вечер. Здравствуйте. Здравствуйте. Вас. А, у меня есть такой вопрос. Я значит сейчас беременна, и, и зараз, у нас семья заразилась лишаемой. Вот, ребенка положили в стационар, но меня не стали ложить, просто приписали йод и мать. Вот, как бы оно уже зажило, соскоб я два раза сдавала, нормально. Но, а животные получ... у вас какие-нибудь в доме живут, в квартире? Э -э животных дома нет, но перед этим летели на дачу. Возможно, это оттуда вам привезли mm -hmm. такую инфекцию. А, вот. а какой срок у вас? Пять месяцев. Пять месяцев. И 5. как давно 5. у вас проявление? Проявление уже месяц. А в чем, собственно, ваш вопрос? Хотела бы узнать, как это влияет на плод, и вообще, может она только повториться через время? Uh -huh. Я же в стационаре не лежала, а дома самолечением так занималась. Спасибо. Дякую Спасибо вам. большое за вопрос. Хороший вопрос, любимый мой. Насчет самолечения не совсем понятно. То есть я так понял, что это все-таки врачи Нет, рекомендовали... я думаю, да. да. Я думаю, что назначили врачи. Назначили лечение, да, ребенка госпитализировали, а маму из-за ее беременности оставили дома и как бы назначили определенный цикл... Местной жекиста. терапии. Ну, да, вероятно, местной. местной в данном случае терапии. И э, абсолютно правило, почему? Потому что системная терапия э, в большинстве случаев для беременных э, противопоказана. Это, Не категорически, категорически но э, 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 в основном рекомендуется так, что если э, риск от э, применения препарата... Соответственно, ниже, чем Какой от может болезней. быть риск? Вот как раз э, в вопросе это э, прозвучало, да? Какой риск для э, ребенка, для плода э, отрубевидный лишай? Насколько сейчас известно, никакого риска для э, ребенка, ну, как для вообще, для человека. Никакой интоксикации смысле, нету? Да. Даже кровь для, ничего не попадает? Даже для то есть, мамы никакого да, риска да, нету. Да. А, ну, именно если говорить об отрубевидном лишае, при ну, вот прозвучало от Это если диагноз. говорить... Э, о беременности и плоде то тоже никакого риска насколько сейчас наука может дать какие-то данные. Так то что мы можем нет. немножко успокоить наших да, телезрительницу. Да. Если клиники нету, вероятность всего, что и грибок этот полностью уничтожен. Если же будут какие-то рецидивы или повторные заражения, то безусловно необходимо снова обратиться за лечение. Я вчора дякую. Я також хочу нагадати усім нашим глядачам, що для вас сьогодні працює форум нашої програми, де ви також можете ставити власні запитання усім нашим експертам. Форум знаходиться на сайті телеканалу Тоніс. Я зараз підійду і зачитаю всі ваші запитання. Тож, пане Павле, сьогодні запитання для вас наступні. Перше з них пише нам Віраніка. підкажіть, будь ласка, за допомогою якого косметологічного методу лікування можна позбутися від атрофічних рубців внаслідок акне, рубці не глибокі, які способи профілактики. таких рубців. Акне. О, дякую.